Короче, привет всем. Маме, папе, бабушке. Блядь, дедушке. Панда ТВ, корреспондент. Что вы скажете по поводу прыжков? Здесь очень живописно. До свидания. Прыжков. Воду. Не занимайтесь. Которые вы прыгали? Или по поводу всех? Бля, летом очень хороши. В пятницу, в дебют, в пятницу, в дебют, в пятницу, в дебют, может быть, пару раз. Ну вот, а так я не очень люблю алкоголь. Также мой помощник, мой друг. Это Панда ТВ, сбор, это Кирюха. И смотрите дальше ролик. С вами снова Кирюха, и мы продолжаем выпуск номер 2. Ты должен мне что-то Это прыжок номер 2, дубль. Да, привет. Сейчас будет прыжок. Пацаны, на подмогу кого-то. Пацаны, ложись. Пацаны, как вместе в окопе так делать. В окоп, пацаны! Иди. Нет, я... Давай, друг, давай! Оккупатор! Да, таки дай! Дима, скидывайся! Я твой щит Бандера придет, порядок наведет! Как говорится! Нет, знаешь, что говорится? Смэк кэп! Пацаны! Может, хватит? Ваши слова, Виктор. Это было... Это чувак. Я вас понял. Убегаем, убегаем, там доста гонять. Я знаю. Я нормально. Еще одни креветки, сколько их тут? Непонятно. Надо. Иди сюда, блядь!